Давненько у нас не было на обзоре таких красавчиков. И шеф тебя стал сразу такой влюбленный. Камин называется Stone Lux. Как обычно, внизу под видео будет ссылочка именно на данную модель камина, а также ссылка на все камины из этой серии. Делаем их очень давно, существует их огромное количество разных вариантов. Сколько? 36. Все внизу смотрите. Вот в данном случае это угловой вариант. И не просто угловой, а еще с развернутыми вот этими ножками, да. То есть бывает, где они стоят вот так вот прямо, идут туда, да. А бывает, когда вот так одна к другой они повернуты. Такой вариант немножко подороже стоит, но он и сложнее в изготовлении, и по размерам больше. Это классический камин с такой вот открытой нишей внизу, куда можно складывать дровишки, например. Куча вариантов у него по отделке. Бывает сланец, бывает кирпичик, бывает такой вот крупноформатный кирпичик с такой красивой текстурой. Эта текстура называется травертин. И черный шов между вот этими кирпичиками. В данном случае это у нас такой бежево-коричневый кирпичик, а деревянные детали темный дуб. Как обычно у нас только натуральный дубовый шпон, никакой пленки, никакой бумаги. Размеры смотрите внизу в описании. Топочки, да, то есть где у нас горит огонь. Как и во все наши другие камины, мы устанавливаем разные, соответственно, и разные цены. Цена всегда начинается с наименьшей стоимости, и цена зависит сильно от топок. Вот в данном случае, например, стоит дорогая топка с эффектом 3D. Называется она Firestar 25,5, да, как вы видите. Это открытый очаг. Работает он на испарении водички. Заодно увлажняет воздух. Есть хороший звук потрескивания дров, как вы слышите. Внутри имитация кирпичной кладки. Интенсивность вот этого дыма, безопасного пара, да, можно регулировать поменьше, побольше. Громкость звука тоже можно регулировать. Есть функция обогрева. Все включается с пульта. То есть отличная штука. Есть, например, топочка шикарно называется Панорамик, которая закрыта стеклом, подешевле. Тоже шикарный вариант. Подробности все внизу. Видео, цены и так далее. Если вдруг что-то непонятно, звоните, пишите. Опять-таки внизу будет мой телефон. Зовут меня Антон. Все мы с вами обсудим. Мама дорогая? Нет, А что? это из министерства. Из министерства. Да-да? Какой размер, какой цвет, какой очаг. И сделаем любой вариант. А что, так можно было, что ли? Не забудьте поставить пальчик вверх. Не забудьте подписаться на канал. Подписчикам делаем классные скидки. Спасибо, что посмотрели. Всего вам доброго.